газель снять свою. Здравствуйте! Здравствуйте, дорогие газелисты! Сейчас я вам расскажу из практики газелиста, какие неисправности бывают. Ну вот, во-первых, при очередном выезде газель как будто в стену уперлась. Шум был такой, что вообще непостижимый. Такого не слышали. Сзади что-то так заскрипело, зашумело. Ну, думал, все. Ну, это от толчка чуть не слетело с сиденья. В чем причина? Ну, я вам не буду объяснять. Просто фото выложу. Вы сами увидите. Еще одна причина. Ехали как-то, везли груз, и появился какой-то свист. Посвистит, опять это пропадет. Итак, ехали, пока свист не появился, и постоянно. Что мы только не смотрели. И рулевые сошки, и даже колесо вывешивали, смотрели, не болтается ли. Потом, когда залезли под низ газели, увидели два шарика у подвесного, где вот резиновая муфта, туда два шарика воткнулись. Тогда так определили, что подвесной рассыпался. Ну, я тоже вам фото выложу. Потом приехали домой, все сделали, поменяли подвесной, поехали, вроде нормально все. Ну, опять началась какая-то вибрация. Потом, как оказалось, надо было кардан, соединяющийся с коробкой и задним мостом, поставить по меткам. Потом метки эти мы нашли потом. Поставили, и все стало нормально. Ну, я вам выложу фотографию. Вот. И еще одно хочу сказать. Когда будете менять на газели тормозные барабаны, вот, смотрите, чтобы не было там эллипса. А то если эллипс появляется, то ставишь колодки новые вроде, и творится черти что, то тормозит, то не тормозит. То есть надо сразу протачивать их. Сейчас вот такие делают барабаны. Ну вот, что я еще хотел сказать по газели. Ну, пока все. Ждите следующих комментариев. До свидания, всего доброго, удачи вам.